Итак, здравствуйте, мои дорогие, и в коем-то веке я могу нормально записать звук, поэтому можете поздравить меня. Спасибо, спасибо. В общем-то, новый формат тем временем никто не отменял, поэтому иногда к нам будет заходить вот этот дяденька. Вообще-то меня зовут Райзел, и да, здравствуйте. Да, здравствуйте. И он иногда будет озвучивать некоторые фразы за меня. Ну и на этом вроде как я сказал все, что хотел, и мы можем начинать. Поехали. Oh, hi. It's me again. I missed you. Итак, в этом выпуске речь пойдет о металлоискателе Пират. Кто бы мог подумать, да? А если быть точнее, мы поговорим о всех косяках и затупах, которые встретились у меня на пути. Также я оставлю некоторую информацию для того, чтобы вы могли повторить все это с Михоевину и каким-то образом это все дело собрать. Но самое главное то, что он все-таки заработал. Ах да, чуть не забыл. Также мы затронем тему поисков аналогов микросхемы, поскольку именно с ними у меня возникли наибольшие трудности. И именно поэтому у меня металлоискатель не работал. Ну а в остальном же все нормально, поэтому перейдем к схеме. Ну что ж, первый мой собранный металлоискатель, как ни странно, был собран на микросхеме К157 УД2. И, к сожалению, хоть у меня в наличии было более 5 микросхем, ни одна из них так и не заработала. Возможно, статика их погубила, возможно, время, тут точно сказать не могу. Но это однозначно была проблема именно в программной части, поскольку в дальнейшем при перепаивании микросхемы на другой тип все заработало исправно. Поэтому я не стал сильно заморачиваться с его настройками и просто перешел на другую микросхему. Соответственно, необходимость в этой плате мне уже отпала, пришлось переделать все по новой. И тут, ну ладно, подумал я, если я перепаяю все на другую микросхему, может быть все даже заработает, но хрен там! Не угадал. Италия. Ладно, подумал я, давай поищу решение в интернете, может быть там где-то что-то с этим сталкивались. Но по каким бы местам я не лазил, либо тема закрыта, либо на нее нет ответа. Какая интересная интересинка получается. Хорошо, сказал я. Будем решать проблему своими методами. Сначала попробовал потыкаться по плате, посмотреть различные показания с теми показаниями, которые есть в интернете. Далее попробовал посмотреть, что у нас по схеме происходит. Вроде все правильно, все нормально. Потом я обратил внимание на вот это ктулху. Ну, как будто бы вроде все неплохо, просто SMD компонент распаянный. Но я его перепаял под другой тип. Увы, тоже не заработало. Но зато потом произошло оно! Оно самое! Я нашел проблему. Вот это поворот! В общем, дело оказалось в этой маленькой заразочке, которую вы видите перед экраном. И дело не просто в ней, а в том, что их периодически подделывают, либо делают некачественно. И именно поэтому их нужно выбрасывать, переделывать, как-нибудь дорабатывать. Я не знаю, что с ними нужно делать, но их не должно быть такого. Именно поэтому свечка и совершает свои колебания. Ну и спустя несколько часов поисков хороших аналогов, я таки нашел подходящие мне микросхемы. И лично я остановился на ближайшем родственнике TL082, который почему-то работает в отличие от остальных ее собратьев. Но также, я думаю, будут работать и остальные представленные здесь микросхемы, поскольку характеристики у них идентичны. Кстати, я также пробовал использовать микросхему NE5532, которая тоже подходит по параметрам, но она почему-то не захотела работать так, как надо. Но и пришло время тестов. Вот у нас имеется полный в сборе металлоискатель формата Пират. Я его настроил. Как можно слышать, сейчас исходят небольшие щелчки. Думаю, слышно на камеру. Потом, вот у нас есть линейка. Вот эта катушка у нас 15 сантиметров. Она немного укороченная, в отличие от обычной. У меня только такая на данный момент. Ну и наши подопытные. Вот такой вот у нас есть перстень. Золотой. Попробуем его посмотреть. Сережка вот такая есть. Тоже попробуем посмотреть. Сколько примерно хотя бы можно было бы оценить. Ну и, соответственно, какие-нибудь крупные компоненты. Его даже отсюда чувствуется. Ну и батарейку. В общем-то, думаю, начнем. И у нас вот так примерно будет находиться лейка. Вот у нас 10 сантиметров максимальных. Ну и начнем с какой-нибудь маленькой сережки. Сережку практически не видно, ясно. Даже если упор поднести к катушке, он ее не чувствует. Пробуем перстень. Ну, перстень явно чувствует. Наиболее четко сантиметров с 5. Батарейка. Батарейку чувствует очень далеко. Сантиметров в 11 где-то так получается.
Если взять нож, тут уже далеко за 15 уходит. В кадр не влазит, но я вижу, что он далеко за 15 сантиметров получается. Так, можно еще что-нибудь попробовать посмотреть. Вот достаточно тонкий пинцет. Попробуем его. Он сделан из нержавейки. И как видно, на нержавейку реакции нет. Вообще никакой. Вот такой аккумулятор. Полной плоскостью реакция сантиметров с 12, боковой. Ну, с 10 начинается, где-то с 8 более-менее корректно. Зажигалка. Практически в упор. Сантиметра 2 где-то. Ну и последнее изделие. Ой, есть у нас такой замочек. Посмотрим, будет ли он на него реагировать. Реагирует. Но что-то различить в земле будет достаточно проблематично. Ну, где-то с 2 сантиметров реагирует, но тут очень сложно будет различить в земле. Итак, думаю, пришло время подводить итоги. В общем-то, прибор получился достойный, и по отзывам, и в принципе в использовании он достаточно неплохой. Плохо, конечно, что нет функции дискриминации металлов, хотя я думаю, если подредактировать частоту генератора, это можно организовать. Но не суть. Сейчас немного пробегусь по деталям схемы, чтобы было понятно, куда обращать внимание при настройке металлоискателя. Так, во-первых, резистор R7, который на 390 Ом, он подбирается в зависимости от диаметра катушки. Чем меньше катушка, тем меньше номинал. Чем больше, соответственно, тем больше. Дальше, в разрыв динамика можно поставить резистор, например, на 1 кОм. Тогда будет еще регулировка громкости. Конденсаторы можно использовать как керамические, так и электролитические. Главное, чтобы совпадала емкость и напряжение. Диоды можно использовать как обычные, так и ультрабыстрые. Я пробовал использовать и те, и другие, и работают одинаково. Ну и резистор R2 и R3 отвечает за генератор сигналов. Если вы где-то слышите ошибку или неточность, можете написать про это в комментариях. И да, кстати, не забывайте писать свои ошибки при сборке именно в комментариях, поскольку в будущем это поможет другим людям найти информацию об ошибках при сборке. Я думаю, это было бы очень полезно, если все было собрано в одном видео. Поэтому просьба написать об ошибке и ее исправлении, если есть таковой опыт. Ну что ж, а у меня на этом все. Всем спасибо за внимание и помните, мы меняем не просто мир, мы меняем людей.